за. Мужики, там список висит, вон. Написано, что читайте, что вы. 9:49. Игорь, ты готов? Готов, я шестой. Номерки взял. Игорь, номерки взял. Молодец. Ты чё ржешь, что свинья? Молодец. А где зеленый, Толя? Никита, где зеленый? Где зеленый? Саня! Шесть или что? Ладно, поехал. Время. Нет, сходим. Приготовиться Лужкову Вадиму. Вообще. Что у меня сейчас не Не доедешь до конца, ну. Нет, что ты? 6-7. Первая позиция. Готов. Выдели меня из него. Дим. Дим. Я будешь что? Кто меня просил 6 минут? А, так. Ты просил? Я буду. А какая ты смотришь? Какая разница? Вообще без разницы. Ну что ты 70 литров чего? Нет, у него. Нет, он не все ребята. На, попробуй банально. Ты должна полететь. Я посмотрю. Куплю. Я сестра на то. Ну да. Ну что ты из-за того, что она спилена, блин. 6 на 6. Так, а мне как бы потерял. 6-1. Дед Саша, ты как хуже не проехал. Просто не едет. То же самое. Ты что, звук тупой? Нет.
Если он взял. Если спилишь на 100 рублей. Что-то вообще не видит просто. Я Ты намного больше. просто чемпион. Че? У меня то же самое. Ну, конечно. Если не спилишь, то ладно, если спилишь, то что? Чем больше, видимо, больше туда. Сколько мы тебе всего покупали? Скидка, еще раз там были. Не спилила больше. Еще одна спидила. Время отпаивается, я не понимаю. Плюса нету? Сдался нет. Уже сдался, но время интересно. Вот вам, когда говорю, что надо зачищать по-хорошему, вы да что? У У вас там грязи Вон, я проверял отпаивается, и тут, и тут. потому что не зачищено. Тебе кажется, что припаялось, а на самом деле это на сопле держится. Сколько у тебя секунд? Это только так называется. Видишь, да? Какая дело? 7,62. Скрепки я не умею делать. 6,54. Вторая позиция. Деревянный пульт у кого? Можешь мне сделать скрепки? Вот я не умею делать. Ты понял? Отверстия очень большие. Время. Так, выпускается раз Андриан. Приготовится широко Никита, за ним Вася Никита. Давай, я больше курсы делать. Ты его Вадима снял фотосъемник? А это что такое снял? 6,15. 5,88. Вторая позиция. Я начал Это чтобы на маске не есть. 5,86. Что ты делал? Вот и улетает. 5,80. Видно, может, там, где стрелки, они везде ходят. 8,08. И зачем хочешь? 5,84. 5,85. 5,72. Время. Ну это круто. Это круто. Метамеханика. Да. Да. Олег Алексеевич, Время Руков, выкатывание 24 работников приема. Едем. Мне надо было сначала помазать, потом покататься. Что, накат огромный. Может быть. А, 3 фута поставил? 6,38. Третья позиция. В следующий раз тоже такой нельзя. Я тоже надеюсь. 6,37. Знаешь, почему нельзя? Да? Если у тебя все равно не гармонизация, тогда уже пульс надо снять. Вот он. Может там тормозок. Нет, это не будет. Четвертый.
И с этими на 50 секунд быстрее. Четвертый вопрос. А я на себя. Олег, я же тоже буду как я же не прощаю. Да? Нет, так нормально перекидывается. Оно не надо. Я рано уже. У меня рано другая. Все. Видите, видел кое-кого. Делай. Что двигатель отлетел? Маньяк ты. Время. 76 лучше, чем не позиция. Контакт приглашается Макаров Дмитрий. И сюда не надо. Коллега смотри, Ты как ты? Дайте. Вылетел под шумит. Пять 75. вторая позиция. 5,62. Первая. Первое. Никита, с чего ты под шумит улетел? Непонятно, что с тебя. У него было. У него вообще никакой нет. Измени меня. А? Измени меня. Пацаны, если было 6 лет, 38 обзор, верну. В лучшем виде. Есть без пелены, есть без посуды. Я уже стоял на школе. Время. 5,73 лучше, четвертая позиция. Языком есть на старт, могу проходить передачу, за ним заедет Иван. Едем. Шестая позиция. Восемь, 83. Шесть, 13. Время.
Шестая позиция. Шесть ноль. Шестая позиция. 604 шестая. 601. На старт приглашается Джеймс Бланк. Вадим Шестов Артем. Последний участник голосования. Линия. Сильная. 9-16. Время. 67, 60 позиция. На старте приглашается Шестов Артем. Шесть 20.